Всех приветствую у себя на канале. Друзья, сегодня я хочу поделиться отличным рецептом от кашля, от сухого кашля. Если вам нужно, чтобы кашель у вас начал отходить, это средство очень хорошо справляется с кашлем. Ребенку я вылечила кашель буквально за 3 дня. Поэтому подходит такой рецепт как и детям, так и взрослым. Но если у кого есть аллергия на определенный ингредиент, конечно же, нужно будет его исключить. Значит, что нам понадобится? Нам понадобится теплое молоко. Теплое молоко. Далее мне нужно будет масло какао. Масло какао есть двух видов. Есть косметическое масло, а есть пищевое масло. Пищевое масло можно купить в магазинах, в супермаркетах, либо может быть еще в аптеках. Но обязательно нужно уточнить, чтобы оно было пищевое. Значит, его можно кусочек маленький, буквально маленький кусочек, бросаем в теплое молоко. Оно там растает и будет, в принципе, запах у него приятный, ребенок сможет его выпить. И нам еще понадобится буквально 1 чайная ложка меда. Если же, конечно, у вас аллергия на мед, то ни в коем случае не нужно его употреблять. А так, такой тепленький компотик, чаечек нужно принимать 3 раза. После еды через 2 часа после приема пищи. 3 раза можно его применять. Обязательно нужно после этого рецепта, когда вы уже его сделаете, выпьете, нужно пропотеть. Поэтому я желаю вам крепкого здоровья. Никогда не болейте, никогда не кашляйте. Всегда будьте здоровы. Я вас всех очень сильно люблю. Всем спасибо за просмотр. Увидимся в следующих видео. Всем пока!